Виктор закрыл глаза рукой и попытался рассмотреть, кто на него светит. Сквозь свет парень смог разглядеть 5 темных силуэтов. До Виктора сразу дошло, что это тот самый отряд спецназа. Поэтому он выдавил из себя первую попавшуюся реплику. «Не стреляйте! Я безоружен!» Со стороны силуэтов послышался какой-то шум, а затем донеслось: «Отставить! Это гражданский. Леха, убери пушку, ты его слепишь». Свет сразу же убрался с глаз Виктора, и он смог разглядеть стоявших перед ним бойцов. На них была обычная черная спецназовская форма. В руках каждый держал штурмовую винтовку. Их головы и лица были скрыты за шлемами и повязками. Солдаты подошли к нашему герою, и один из них, командир, судя по всему, начал с ним говорить. «Здравствуйте. Вы что здесь забыли, молодой человек?» «Здрасте. Меня зовут Виктор. Я журналист. У меня задание от начальства собрать материалы для следующего журнала. Я приехал к зданию заброшенной больницы. Уже внутри меня кто-то оглушил, и вот теперь я здесь». Вот блин! Это очень плохо! Согласен. Ладно, парень, только между нами. Ты, похоже, попал в ловушку одного сумасшедшего профессора. Мы его годами выслеживаем и до сих пор не могли найти. Чтобы ты знал, он занимался секретной разработкой в одной научной лаборатории. Но это секретная информация. Так вот, этот псих сбежал из лаборатории, и теперь он тут разрабатывает хрен пойми что. Задача нашего отряда – взять профессора и обезвредить то, что он тут делает. Иначе близлежащие города могут пострадать. Наша операция называется «Небесный костер». Командир, разрешите обратиться? Разрешаю. Зачем ему-то об этом знать? Он же не сотрудник силовых структур. Знаю, боец, но гражданин может быть нам полезен. Парень, скажи, этот урод уже с тобой связывался? Да, по мониторам. Но, услышав вертолет, он убежал. Понятно. Значит, мы поступим следующим образом. Мы доведем тебя до развилки. Там ты спустишься на этаж ниже. Мы же отойдем в левый коридор и будем ждать в засаде. Как только этот урод выйдет к тебе, мы его и повяжем. Идея хорошая. Но какие гарантии, что он не будет вооружен? Парень прав, командир. Если этот урод вооружен, нам же тогда придется экстренно менять план. Не исключаю такого. Но мы поступим, как решили. Ладно, вперед. Дальше диалогов не последовало. Солдаты и Виктор быстро зашагали в сторону южного коридора, поскольку именно там и была развилка между этажами. Идя бок о бок с солдатами, Виктор был спокоен как никогда. По дороге наши герои почти не встретили сопротивления. Но когда они дошли до дверей, ведущих к развилке, с внутренней стороны донесся какой-то оглушительный рев. Командир, похоже, понял, что это, и быстро скомандовал: «Парень в укрытие! Остальные в боевое построение!» Виктор не стал долго думать и спрятался за первым попавшимся металлическим шкафом. Солдаты же встали клином. Видимо, это и было их боевое построение. А дальше началось такое, что парень запомнил на всю жизнь. Двери внезапно очень громко зашумели. Солдаты направили стволы на дверь в ожидании того, что сейчас вот-вот сюда прорвется. И вот двери ломаются, и в коридор вошли 3 чудовища, схожие видом с людьми крупного телосложения. Представьте себе, что на вас идут 3 здоровых мужика, ростом 2 метров, с очень сильно развитой мускулатурой, с перекошенными от злости лицами,
да еще и одетых в какие-то лохмотья. Вот такие три красавца только что выломали дверь и медленно приближались к нашим героям. Командир скомандовал открыть огонь, что бойцы и сделали. Виктору оставалось только сидеть за шкафом и наблюдать за всем этим. Он даже успел сделать пару фотографий на камеру. Тем временем солдаты уложили двоих мутантов, а последний, самый здоровый, постепенно набрав скорость, приближался к солдатам. И вот когда солдаты выпустили по мутанту достаточно пуль, чтобы убить, тот перед смертью напоследок кусанул одного бойца, тот тоже упал замертво. После ликвидации троих чудовищ солдаты перезаряжали оружие. Один из бойцов по имени Алексей подбежал к телу погибшего товарища и, присев перед телом на колени, чуть не расплакался. Степка, душой твоей клянусь, я убью каждую обитающую тут мразь, как и эти бугаи. Прости, Степа, не уберег. К Алексею подошел командир. Леха, успокойся. Мне жаль, что так вышло, и я очень тебе сочувствую. Но нам нужно продолжать операцию. Командир прав, Леха. Нужно выполнить приказ. Жаль Степку. Ладно, Леха, вставай. Потом похороним. Боец Алексей поднялся на ноги и, мысленно попрощавшись с погибшим товарищем, подошел к командиру. Виктор же смотрел на это чуть ли не со слезами. Он ведь знал, каково это – терять близких. Но он впервые видел смерть живого человека. Выйдя из укрытия, он кое-как успокоился и подошел к солдатам. Взглянув в шокированные глаза Виктора, командир все понял без слов. Парень, успокойся. Я понимаю, ты не понимаешь, что сейчас было. Поясняю. Те трое, которых мы уложили, мутанты. Тот профессор, которого мы выслеживаем, похищает людей. Затем вкалывает им какие-то препараты, из-за чего они становятся такими. Поверь, они уже не люди. После такого они теряют рассудок и уже не помнят, кто они. Поэтому нам нужно действовать быстро, пока он не наплодил других мутантов. Командир, я на этих уродов 2 магазина израсходовал. Он прав. Патронов на всех не наберешься. С этим нужно что-то делать. Командир подумал и сказал: Хорошо. Меняем тактику стрельбы. Цельтесь только в морду. Ладно, пошли, развилка уже рядом. Закончив разговор, солдаты и Виктор прошли через выбитую мутантами дверь. Через несколько метров наши герои дошли до заветной развилки. Один путь вел вниз, другой направо. Остановившись, командир скомандовал: Парень, тебе вниз. Отвлеки внимание профессора на себя. Мы же пойдем в обход. Вот выясним, где он прячется, тогда и повяжем. Понял? Да. Не бойтесь, я вас не подведу. Отлично. Бойцы, вперед! После этого разговора отряд спецназа помчался направо. Виктору уже ничего не оставалось, как спуститься вниз. Лестницы наверх все равно не было. Идя вниз, парень проверил фотографии на камере. Фотография призрака была на месте. Фотки со спецназом тоже. Особенно получился кадр, где они стреляют по 3 мутантам. Убедившись, что все в порядке, Виктор убрал камеру и, спустившись по лестнице, открыл единственную дверь. Войдя через нее, Виктор снова очутился в коридоре потеснее предыдущего. На стене было написано «Нижний восточный коридор». Стоило Виктору пройти несколько метров, как вдруг зашумел монитор, стоящий на столе справа от парня. Сначала на нем были помехи, но через несколько секунд они сменились на изображение. На экране появился тот самый человек в халате,
что связывался с ним до появления спецназа. Привет, парень. Как хорошо, что ты добрался до восточного коридора. Извини, что внезапно прервал связь. Случилось кое-что не по плану. Ты слышал несколько минут назад звук вертолета? Виктор молча кивнул. Профессор продолжил. Отлично. Значит, мои опасения подтвердились. Слушай, похоже, ФСБ прислала сюда спецназ. Будь осторожен, не попадись им. Похоже, они пришли за мной. Ты извини, но при таких обстоятельствах я не смогу выпустить тебя. Они наверняка стерегут выход. На твой вопрос, что им тут нужно, отвечу. Меня обвиняют в том, чего я не совершал. Я спокойно работал в одной научной лаборатории. Но потом, когда мы с командой проводили одно исследование, что-то пошло не так. И я решил покинуть проект. То, что делали мои коллеги по работе, было очень опасно. Поэтому я сейчас делаю попытки остановить их во избежание многочисленных жертв среди населения. Но чтобы все прошло успешно, мне нужен ты. Поверь, ты парень смышленый. И у тебя все получится. Просто приди ко мне, и я тебе все покажу. Ладушки, я пошел. До связи. После связь прервалась. Слова профессора заставили Виктора встать в ступор. Он не понимал, что сейчас услышал. Ведь солдаты сказали ему совершенно противоположную вещь. Однако из уст профессора слова звучали гораздо убедительнее. Парень уже хотел пойти дальше, мысленно готовясь к встрече с этим профессором. Как вдруг услышал знакомый голос. Не слушай его. Он хочет все изменить. Судя по голосу, это была та девушка, с которой он встретился в начале. И чутье его не обмануло. Прямо перед ним из воздуха появилась та самая девушка в черном платье с печальным взглядом. Виктор едва не потерял сознание. Он уже ничего не понимал. Профессор ему говорит одно, девушка другое, а солдаты третье. Виктору хотелось кричать, но он этого не сделал, сдержался. Девушка продолжила говорить, медленно приближаясь к Виктору, попутно протягивая к нему руки. Останови его. Нельзя позволить. Виктор постепенно отходил назад, но девушка продолжала приближаться и говорить. Не бойся. Иди ко мне. Нервы Виктора были на пределе, и он окончательно потерял сознание.